Еще хочется сказать, что сегодня пора навести порядок в Киеве В Киеве, который нам обещал децентрализацию, экономическую независимость В каком-то смысле частично имеется в виду э децентрализацию в финансовой сфере Нам много чего обещали и никто ничего не сделал мы хотим обратиться к Киеву и сказать, хватит лгать собственному народу. Хватит лгать про децентрализацию. Хватит лгать про успехи при проведении антитеррористической операции. Хватит лгать о количестве погибших на фронте. У нас есть точные данные которые мы собираем все это время. Хватит лгать о положении украинской армии, об ее обеспечении. И хватит лгать о том, что сегодня все виды правоохранительных органов фактически подменили собой режим Януковича. То есть все те же лица, только реинкарнировавшиеся, которые сегодня крышуют массу схем, Сегодня в Киеве сидят поры.